Вы сегодня, вышли, вы сегодня вышли с акции. В чем заключается суть вашей акции? Суть, акции? суть акции, мы хотим привлечь внимание властей, потому что все украинские власти спускают это все на местах. На местах уже все договорено, уже все порешено. И мы пытаемся... Что самое, пояснить, что самое... Все схемы, которые работали раньше, но новые власти хотят просто работать по этим же схемам, но под себя их забрать. Мы хотим просто, чтобы остался лес, потому что без леса здесь будет пустыня, здесь будут суховеи, здесь будут песчаные бури. С вы? В Терюпинске. Вы приехали в Херсон, чтобы да. звернуть да, увагу да. органе влады, потому да, что вырубается да. лес в Херсоне. В, Терюпинске. в Терюпинске. Да, да, да. Мы приехали, потому что наши власти, они пытаются что-то сделать, но мы видим результата ноль. Они делают, помогают нам, но результата ноль. Никто не посажен, никто. Скажите, пожалуйста, вы сами организовали? Мы все абсолютно сами организовали. Мы собрались а полностью, все наши ребята, кто есть, своими силами. Мы организовали вот эти плакаты. Мы как смогли организовали вы видите, эту палатку. Да, мы, мы смогли... Сюда, попросили, ну, все все, сами же вот напечатали вот эти листовочки. Вот сами листовочки напечатали. Вот приехали сами, зарегистрировали сами, все сами абсолютно. Да, и, дистрию, и поэтому мы приехали да, бороться за то, что э, пилят незаконно, вывозят незаконно, вывозят на машинах без номеров, вывозят э, на машинах без документов или документы задним числом. Мы просто останавливали эти машины. У вас же. Есть фото и видеофактаж. Все на нашем блоге. Все на блоге. Вот здесь заходите в блог, пожалуйста. вот, заходите на наш блог, э, Facebook, ВКонтакте, там очень много уже. Что очень много уже информации. Там есть фото, есть... Это самое, как мы останавливали машины, какие машины мы останавливали? Как... А вы свертали в прокуратуру. В мы, мы, мы в СБУ. СБУ нас отправляет, перенаправляет в прокуратуру. Мы отправились в прокуратуру. В прокуратуре сказали, что дело, я не помню только реестр какой-то открыто и все. Дальше мы ничего не знаем. Мы То -то... в милицию вызывали не один раз. Милиция так выезжала нет. на У вот вас эти машины. Про конечно, заяви, конечно, да? да, да. То есть вы все письмово оформили и в СБУ и в да, сюда, да. да, у нас и есть письма, письма ответы, все и есть. Да. Письма на в лесу... имя президента, на имя генпрокурора, на имя премьер-министра. Эти все письма у нас есть на блоге, их можно почитать. Пока сейчас ждем ответа, но пока мы ждем ответа, мы лес отправ... продолжает пилить. Мы отправляли в Терюпинский лесхоз э, письма, мы отправляли в Херсонский лесхоз письма. У нас есть на все это письменные ответы. То есть э, мы работаем, работаем, но поймите, нас никто не слышит. Поэтому мы хотим привлечь внимание правительства нашего и, конечно же, народа, чтобы народ знал, что вывоз... вывозится, выпиливается самый большой искусственный лес. Вы знаете, что у нас самый большой искусственный лес в мире? Вот, это, да, в Терюпинске. Не, вообще в Европе у нас нет, самый, нет, большой, самый большой лес, самый большой. большой искусственный лес да, в Европе да, да. Вот, поэтому мы за него и боремся поэтому мы не молчим, мы уже устали молчать. Понимаете, последняя капля была тогда, когда выехала машина без номеров. Вот это была последняя капля. Да. Это было 14 декабря 2014 года. А вот, можете посмотреть, по-моему, видео есть тип или что вот в Херсонский у вас канал. Или пик, пик, да, по-моему? Ну, это надо поискать, да. Мы знаем, что у них там ну, есть. Надо было написать, это, если ты не, не равнодушен, сделай гудок. Блин! чтобы больше надо нас Вот как машину, Вот Смотрите, мы когда, мы получается чисто случайно, оказалось, так мы ехали в гости к друзьям, и стоит машина без номеров, журжена, с, эваку... как он называется, с манипулятором журженной древесины. Когда мы, а, мы вызвали ГАИ, мы задали в Херсонской ГАИ, позвонили в 102 и сказали, скажите, а вот здесь вот находится машина без номеров, груженная лесом. Скажите, они имеют право здесь находиться и вообще какие-то меры вы можете принять? Они вызвали райотдел, они вызвали ГАИ. Значит, ГАИ подъехала, забрала человек там сидел. Как он сказал, что он не водитель, что он просто охранник. Они забрали его в райотдел, посмотрели как бы якобы документы. И он сказал, что он здесь стоит с 9 числа. А мы заметили, это 14 -го. до этого наши друзья, наши знакомые, мы проезжали, машины не было. Он сказал, что он стоит с 9 числа. Явный подлог, да. И еще вот. на это отреагировала чисто формально. ну, раз он не ехал, у нас нет повода да, его задержать. Да, и мы просто можем вот, вот, как бы вас попросить, дежурьте возле нее, когда она уедет, значит, вызывайте нас. Вот так вот. Так вот. Потом втор... еще какие факты. Если мы оставили машину и у них нет документов, значит, начинается разбирательство в райотделе. Если мы остаемся возле машины, то с дело приезжает водитель, и у него уже на руках документы. То есть все в порядке, уже все, все документы в порядке. Но по факту их в машинах нету. Либо, либо мы находим их, они написаны задним ну, числом. В итоге эту машину забрали на так она стоит там? Нет. Она буквально там пол неделю постояла, а потом охот. А, что они нам сказали? Что машина стоит здесь без номеров, а потому что в ГАИ нет номеров. Они ждут здесь. Мы говорим, а как она сюда приехала? То есть без номеров она сюда доехала, но мы не знаем. Наверное, она упала. То есть нам так было сказано. И она была, по-моему, неделю в на штрафплощадке, потом появились номера. И она уже ездила с номерами. Вот вопрос. Чи были попытки отследить конечный маршрут вот этой машины, например? Любой, когда завис, Вот так вот тайну нам, просто за ним следовать, куда конечна, конечний пункт. Ну ви знаєте, ми знаємо там багато вот эти вот пилорамы, которые... На кілорами, кілорами, да, на пилорамы да, очень часто везут. А там в конце угоду. Конечно. А в Генеральну прокуратуру ви оскаржували да. те, що ви зверталися? Вам же ж відповіді були, напевно, з прокуратура з да, измениться. Да, ну и жрем. Вы не відповеди до Генеральної прокуратури? Ні, по моєму ми вот нам сказали, що зарегистрировано вот это дело вот, в прокуратуре, и как бы и все. Пока а мы ничего письменно, сейчас... Письменно, письменно да, нам да, да, все да. письменно давали. Конечно, у нас есть на нашем блоге письменные ответы. А есть ли письменный ответ? они будут раздавляться вашу справу, когда будет вам видеть? Насколько я знаю, по-моему, нет. Потому что они тоже, без, тоже до бесконечности не могут тянуть. А, был, без... у нас, был у нас ответ, сколько будет рассматриваться вот это дело, которое в прокуратуре, реестр там, а, я не знаю, это всё, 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 у них все письменно брать, потому что словами то все ничего не А да, да. Если вам приходила, Юлия, вы Юлия, так? Если вам приходила ответ из милиции, из прокуратуры, вы рассказывали, вы еще стоящий? Нет, не нет, Куда, нет. да? не Еще не было, еще, а на ответе были, да? Какие-то были. Ну, с прокуратуры. С СБУ было, нам сказали, идите в... Пишите в прокуратуру. А в прокуратуре, я же вам говорю, нам сказали, что открыл реестр дела, вот такой номер, я просто не помню номер. Именно срока рассмотрения не было видео не пробовала чтобы он Надо грамотно, чтобы это все Вы видите, про танков... Мы просто своими силами, поэтому то, что мы можем... Мы очень много уже законов прочитали, что нужно а, Вот по поводу товаротранспортных накладных. У них очень много товаротранспортных накладных, которые написаны вручную. А Они должны не писаться вручную, они должны... Значит, у них есть специальный такой кассовый аппарат, который в электронном виде все это печатает, и еще в конце не у них есть звук, двух, а двух штрих двоичный, Куда да, там, или как-то и, вот. и он обязательно должен присутствовать.